Хадисы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в хадисах предсказал ряд событий, которые произошли в прошлом и еще произойдут в будущем. Он знал все ответы на вопросы, и когда начинаешь читать достоверные хадисы пророка Мухаммада, удивляешься, насколько четко и ясно высказывался пророк. Но не стоит этому удивляться, ведь Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, это посланник Всевышнего, которому Создатель дал знания, чтобы донести до нас. Пророк сказал: «Кто сохранит для моей уммы 40 хадисов, тому скажут в судный день: заходи в рай, с каких пожелаешь ворот». Хадисы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, являются вторым подлинным и неоспоримым источником исламского вероучения. Первый – это Коран. Главное отличие хадисов от Корана в том, что хадис – это всего лишь элемент божественного откровения, в то время как Коран – вечное слово Бога. В хадисах пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, мы находим великие знания, которые ставят нас на путь истинный и помогают разобраться во многих жизненных ситуациях. Хадисы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, о женщинах, семье, матери, намазе, смерти и жизни. Мужу, который мирится с тяжелым характером своей жены, Аллах даст столько же награды, сколько Аюб, мир ему, получил за стойкость в отношении страстей. А жене, которая мирится с тяжелым характером своего мужа, воздастся так же, как Асие, которая присутствовала на бракосочетании Фирауна. Если ешь сам, то накорми и ее. Если покупаешь себе одежду, то купи и ей. Не бей ее по лицу, не обзывай, и после ссоры не оставляй ее одну в доме. Одетые и в то же время голые, качающиеся во время ходьбы и этим соблазняющие мужчин женщины не войдут в рай и не вдохнут даже его благоухание. Под милостью Аллаха будет та женщина, которая вставала на молитву ночью, разбудит мужа, и они вместе прочитают ее. И та женщина, которая, когда муж не просыпается, брызнет в его лицо водой. Распутство одной женщины-развратницы подобно распутству тысячи развратников-мужчин. Праведность, благочестие одной женщины подобно благочестию 70 праведников. Беременные, рожающие, милосердные к детям женщины, если будут подчиняться мужу и выполнять молитву, обязательно войдут в рай. Праведная жена у праведного мужа подобна короне, украшенной золотом на голове царя. Грешная жена у праведного мужа подобно тяжелой ноше на спине у старого человека. Благословенная жена – это та, которая просит малое приданое и первой рожает дочь. Поистине Всевышний Аллах любит такого отца
который терпелив к своим дочерям и знает о награде за это. Кому будет даровано 4 вещи, то это будет лучшим благом этого мира и мира вечного. Благородное сердце, язык, занятый поминанием Аллаха, терпеливые на бедствие тела, жена, не предающая мужа ни телом, ни его имуществом. Рай находится под ногами ваших матерей. Радость родителей – радость Аллаха. Гнев родителей – гнев Аллаха. Аллах запретил вам непослушание, непочтение и черствость по отношению к вашим матерям. Та женщина, которая умрет, будучи беременной, будет в числе шахидов. Если у супругов взгляд друг к другу с любовью, то Аллах смотрит на них с милостью. Ешьте, пейте, носите одежды и подавайте милостыню с одним только условием: не тратьте излишние деньги и не занимайтесь расточительством. У кого в сердце есть чувство превосходства над людьми, даже с размером семечка, он никогда не войдет в рай. Не пропускайте 2 ракаатов сунны утреннего намаза, даже при особо чрезвычайных обстоятельствах. Аллах запретит адский огонь для того, кто регулярно выполняет 4 ракаата сунны до и после обязательного намаза зухр, дневного. О душа, обретшая покой! Вернись к своему Господу, удовлетворенный и снискавший довольство. Войди в круг моих рабов, войди в мой рай. Мухаммаду саллаллаху алейхи вассаляма пришел араб и сказал: «О посланник Аллаха, я пришел к тебе, чтобы спросить, что следует делать, чтобы хватило блага в этом мире». И пророк саллаллаху алейхи вассаляма сказал: «Ты спроси, а я отвечу». Араб спросил: «Хочу быть лучше всех из людей знающих». Пророк саллаллаху алейхи вассаляма ответил: «Бойся Аллаха, и будешь лучше всех знающих». «Хочу быть самым богатым из людей». Ты будь доволен тем, что дал тебе Аллах, и будешь самым богатым. «Хочу быть самым справедливым». То, что желаешь себе, пожелай другому, и будешь самым справедливым. «Хочу быть добрее всех». Ты будь дающим пользу людям, и будешь добрее всех. «Хочу быть у Аллаха особенным из людей». Ты больше поминай Аллаха, и будешь особенным у Аллаха. «Хочу, чтобы у меня была совершенная вера». Улучшай свой характер, и будет у тебя совершенная вера. «Хочу быть благочестивым». Ты совершай поклонение так, как будто ты его видишь, хоть ты его и не видишь, в действительности он тебя видит. «Хочу быть у Аллаха подчиненным». Исполняй предписанное, и будешь подчиненным. «Хочу, чтобы в день суда Аллах поднял меня в свете». Не будь жесток никому, и Аллах поднимет тебя в свете. «Хочу, чтобы в день суда Аллах был ко мне милостивым». Будь милостивым к себе и к рабам Аллаха. «Хочу, чтобы у меня меньше стало грехов». Увеличивай покаяние, и меньше будет грехов у тебя. «Хочу быть благородным, в делах не жалуйся людям». «Хочу быть сильнее всех». Уповай на Аллаха, будешь сильнее всех. «Хочу, чтобы Аллах увеличил мне ризк». Будь всегда в омовении. «Хочу быть уверенным, что в день суда Аллах не будет гневаться на меня». Не злись ни на кого из созданных Аллахом. «Хочу, чтобы на мою мольбу ответил Аллах». Будь далек от запретного, и Аллах ответит на твою дуа.
Хочу, чтобы Аллах в день суда спрятал мои недостатки. Прячь недостатки своих братьев. Что спасет от грехов и ошибок? Слезы, повиновение и болезнь. Какое добро выше перед Аллахом? Добрый характер, скромность и терпение в горе. Какое самое плохое дело перед Аллахом? Плохой характер и жадность. Что же успокаивает гнев Аллаха в этом и в том мире? Давать садака скрытно, помирить поссорившихся людей. Что же тушит огонь ада в день суда? Терпение в горе и беде. Хочу быть любимым у Аллаха и его пророка. Люби то, что любит Аллах, и то, что любит пророк. Хадис передал Халид ибн Валид. Я не видел хадиса более всеобъемлющего, более совершенствующего религию и полезней, чем этот. В мужском языке, да? С точки зрения уличных понятий, что Беляль сделал, а? Пошел к посланнику Аллаха рассказать ему, что случилось. Говоря нашим языком, что он сделал? Он настучал. Что является стрёмным среди мужчин, не так ли? Мои братья, у него не было недугов в сердце, которые у нас есть. У нас же как? Попробуй, кто настучи. Тебе это, брат, ближайшие 25 лет будет припоминать легко. А у этого человека было такое чистое сердце. Он бросился к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, и сказал: «О пророк Аллаха, Абу Зар сказал мне вот так». Посланник Аллаха, да благословит его Аллах, приветствует, вылетел из дома, бросился к Абу Зару, схватил Абу Зара с яростью в глазах и сказал: «Абу Зар, ты человек, у которого все еще неверие в сердце, ты человек, у которого все еще невежество в сердце». Абу Зар изменился в лице. Напрочь. И что вы думаете, он сделал? Он подтянул своих парней догонять Беляля? Нет, на самом деле. Смотрите, братья, мы говорим о сахабе.